В современном мире мы сильно преобразовали огонь. Сейчас нет жизненной необходимости в открытом огне в домашних условиях, но голос крови остается прежним. Огонь манит, успокаивает, вдохновляет и греет. И мне тоже хочется иметь домашний уютный камин. Как поместить его в свою маленькую квартиру? Есть журнальный столик. Попробую обыграть его. Попробую превратить его в камин. Но есть же лампочки огня. Попробовать вот обычную фольгой включить вот эту лампочку огня. Ну, изумительно, как будто настоящий камин. Но теперь попробуем снять полку среднюю, обыграть его немножко, заднюю стенку задекорировать фольгой, положить немножко дровишек, под дровишки положить, ну, вот эту лампочку огня и подключить. Огонь – это тепло, огонь – это свет, огонь – это защита, огонь – это уют, огонь – это свеча, огонь – это сердце. Панель ПВХ. Кирпичиками. Купила несколько листов ПВХ, и наш столик превращается в прекрасный камин. Смотрю, не отрываясь от огня. Мир эфемерный, сказочный, иной, сверкающий оттенками рубина. Вот так я сделала камин своими руками и удивила своих друзей. Попробуйте и вы. Всем удачи!